вот на таком вот сильно качающемся катере мы сейчас отправляемся в Ялту. А он очень сильно качается. Честно говоря, мне немножечко страшно. Такие вот марш-броски совершают пассажиры, желающие переплыть в Ялту. Да, прием. Это, конечно, опасный эксперимент. Я надеюсь, что придет благополучно. Это очень сильно. Почти шторм. Первый раз я на таком корабле плыву.